Проверяем шатуны, чтобы они были ровные. Прилегание есть полностью, вот, если видно, блестит. Здесь прилегает и здесь. Значит нормально. Вот я уже два проверил. Вот следующий. Проверяем на стекле. Оно ровное. Больше ничего не придумаешь. Здесь тоже нормально. Прилегание есть. Уже наждачка грязная. Есть. Ну тут немного не хватает. Это ерунда. В общем-то они ровные. Так, 3 есть. Один еще там. Вот меточка. Меточка. И здесь меточка. Одинаково размерено все. Потом, значит, просверливается вот такое отверстие. Диаметром примерно 3 миллиметра. Потом будет увеличиваться вот такое. Сверло 10 миллиметров. Больше. Ровно по центру. Вот с одной стороны, вот с другой стороны. 10 миллиметров. Сейчас снимем еще фасочку, чтобы не было задиров. И все, поршень готов. А фасочку мы снимем вот таким камнем. Вот так вот. Еще немного пройдется нулевкой. И все. Вполне хватит, мне кажется. Значит, вот что получилось у меня. Вот поршень. Вот так вот. Не буду я делать ни разрезы всякие. Не надо. Хватит этого. Вот. Вот такое на каждом. Здесь сняты фаски. Все. Вот так оно выглядит.
юпочки сняты, фасочки, чтобы не было острых углов, чтобы масло не срезало. Вот. Все гладенько, все красиво. Даже вот здесь вот, где тоже острое, я тоже острые углы поспилил. Вот. На таких поршнях я сейчас езжу уже, наверное, года 2. Вот. Без проблем.